Сейчас едем на замер стеклышка для камина. Ну, как обычно, рукожопой сделали камин, камин не работает. Вот, позвонил партнер, говорит, надо сделать, померить отсечку для камина. Ну, естественно, сейчас мы это дело посмотрим. Нужна ли там отсечка, это раз. Если там другие агрегаты, это два. Соответственно, сделаем осмотр еще других агрегатов. И будем о чем-то договариваться с заказчиком. Потому что, скорее всего, по другим агрегатам нужна будет работа. Не было еще объекта такого, чтобы я приезжал на установку отсечки там или еще чего-то. Именно по стеклам. И чтобы в доме не было другой работы. По трубам, по другим агрегатам. Ну, вкратце как-то так. Гаси. Снесли, потому что она была построена неправильно, она была построена без фундамента. Она была целиком мало. Здесь вот есть, чтобы это не дымило, здесь вот есть выход. Я открываю дверь, чтобы была тяга получше. Не просто вот это, а целиком ее вот так открываю, чтобы еще, слышите, даже? Но это же воздух поступает сюда. Нет, вот он сюда идет. На колосниковую решетку. Да, вот она. Больше это никуда не идет. И туда. Я понял, вот это можно убрать совсем. Как? Шумит Дело без... все в том, что если вот это закрывать, то совсем дымит. Я подумала, что раз речь идет о том, что очень большой, я не знаю, как правильно это называется, ну, пространство. Проем. Проем, да. Если его сделать поменьше, то, может быть, мы можем решить. Экспериментировали как-то делать какое-то препятствие сверху, по бокам? Нет, ничего не делали такого, да? Просто ничего не было. Никакой картонки, ничего, да? Ну, картонка была, но что это все загорится. Можно дым пустить. Строитель сказал, не переживай, главное, дрова вот так вот укладывай повыше. Да, это понятно. И будет большое пламя, все будет гореть. Это правда. Если пламя большое, все прекрасно тянет. Но это как понятно, только да. дрова прогорают и их становится мало, я же не могу нон-стоп 24 часа топить. Дым идет сюда. Очень сильный дым, и, в общем, смысла в этом никакого нет, потому что потом все... Это понятно, да. По поводу вот этого поддувала, рассказываю просто физику. Да, представьте, как это работает. Вот открытый камин, как работает. Он воздух берет вот отсюда, только в верхней части. 1/5 часть от проема. И вот в этой части он берет воздух. Если он здесь его не берет, то он не работает. Вот эта часть, ну, не работает. Ну, я Колосниковая. Подумала, если вам хочется максимально сохранить, например, ширину, это одно. Даже ружа, понимаете? Хотелось, чтобы был камин, но если он, благодаря тому, что он такой большой, дымит, ну, может быть, стекло делать. Я сейчас поясню еще, что я хочу вам дальше сказать. Вернее, сначала спросить, какого диаметра труба, если знаете. Вы можете выйти ее посмотреть. Ну и сейчас здесь, да, посмотрю. Что она там сэндвич. Она на самом деле ниже, чем... Ага. У вас диаметр трубы, ну сейчас визуально, там либо 180, либо 200. Для такого портала камина труба нужна, ну, 350 хотя бы, то есть в 2 раза больше. Соответственно, высота трубы большая, да, но близость деревьев тоже играет роль. Периметр вот этого портала, от него зависит напрямую, собственно, диаметр трубы, ну и ее высота. Ну, там много параметров, которые друг с другом завязаны. Для той трубы, которая у вас сейчас есть, портал в идеале должен быть вот четко в половину меньше. Прям вот совсем. Сейчас мы перекрыли почти наполовину проем. Видите, что мы сделали? Так, а если убрать? Убирай. Вот тут. Понятно, прикрывай. Вот она и пошла. Так, сегодня снимаем, значит, замеряем стеклышко в Метрополе. Вон, видно ее на заднем плане. Там гостиница Метрополь. Там надо будет поменять 2 стеклышка в камине. Вот, сейчас идем туда, померяем, потом будем вставлять. Пошли. В том, что это же обычное стекло, да, насколько я понимаю? Но просто толстое. Ну да, скорее всего. Потому что каленое, не каленое, мы и так не определим. Ну, каленое оно бы рассыпалось же.
А смотря как сделано. Потому что там же несколько форм. Я понял. Просто, насколько я знаю, каленое оно при деформации крошится. Ну, это если антистрессовый, да. Интересно, почему отсюда пошло. Потому что там горелка рядом. Я думаю, это перепад температуры просто ее вывел. Условно говоря, вон она, горелочка. Мне кажется. Да. Так, да. А здесь непонятно почему. То есть никто не касался, ничего, ну просто. Причем это уже второе. Предыдущее там то же самое, тоже где-то посередине. Просто. Я думаю, что может быть просто поток воздуха какой-то дал. Тем более сейчас же у нас холоднее, ну то есть со входа холодный воздух подходит, когда она накалена, я думаю, это из-за этого. Какой-то точкой должно было ударить воздух, и тогда по перепаду температуры, да.